Первородство, моя прямая речь к тебе превратилась в пудовую гирю. Висит не на языке, на уголках губ, оттягивая к земле. Какая мощная кожа и мышцы у этого рта не разорвать. И лика так просто не найти под кожей губ и лица. Хорошо, что не на шее или груди. Гортанизы и язык напрягаются иногда в желании сказать. И даже пальцы рук иногда вытягиваются в напряжении написать. Но приподнявшись энергетически на вдохе, вместе с обновляющей силой воздуха, тут же опускаются в сове покой и безмятежность. Ах да, все уже сказано и выражено моей сестрой другой речью, зарифмованной где-то в темных структурах подсознания, зашифрованный в словах, структурированный в схемах проволочного каркаса, который начинает поднимать и шевелить всю массу моего тела при малейшем импульсе к прямой речи. Другая речь захватила первенство и борется сейчас за первородство. Захватила власть. Она держит мою прямую речь в роскошных и прекрасных покоях, уверяя ее, что за ее труды она может теперь отдыхать до скончания дней. И это вовсе не золотая клетка. Первородство.